Знакомая картина. Муж или жена уже несколько лет спит в другой комнате, потому что храп стал слишком громким. Или наоборот, вы сами просыпаетесь по утрам с пересохшим горлом и тяжестью в голове, а близкие жалуются, что ночью вы как трактор за окном. Многие относятся к храпу как к чему-то неприятному, но безобидному просто особенность сна, с которой нужно смириться и научиться жить. На самом деле храп – это не просто звук, который мешает спать окружающим. Это сигнал о том, что во время сна воздух с трудом проходит через дыхательные пути, и организм в этот момент работает совсем не так спокойно, как должен бы во время отдыха. С возрастом храп часто усиливается мышцы горла и мягкого неба, как и все остальные мышцы тела, постепенно теряют часть своего тонуса, а из-за этого дыхательные пути во время сна сужаются сильнее, чем раньше. Хорошая новость в том, что в большинстве случаев с храпом действительно можно справиться, и для этого вовсе не обязательно сразу бежать за сложными аппаратами или соглашаться на операцию. Сегодня я расскажу, почему возникает храп, какие простые привычки и упражнения реально помогают сделать сон тише и спокойнее, и в каких случаях храп – это повод, не откладывая, обратиться к врачу, потому что за ним может скрываться кое-что более серьезное. Досмотрите до конца, и вы узнаете, с чего начать уже сегодня вечером. Хотите, чтобы я продолжил из Part 1? Давайте разберемся, что на самом деле происходит в организме. Когда мы храпим, потому что понимание причины – это уже половина пути к решению. Когда мы засыпаем, мышцы горла, языка и мягкого неба естественным образом расслабляются, как и все остальные мышцы тела. У большинства людей это расслабление проходит незаметно. Воздух свободно проходит через дыхательные пути, и дыхание остается тихим. Но если дыхательные пути по каким-то причинам сужены, расслабленные ткани начинают слегка вибрировать при прохождении воздуха. И именно эта вибрация создает тот самый звук, который мы называем храпом. Причин, почему дыхательные пути сужаются именно у вас, может быть несколько, и часто они действуют одновременно. Во-первых, это возраст. С годами мышцы горла и мягкого неба, как и мышцы во всем остальном теле, постепенно теряют часть своего тонуса и упругости, а значит легче обвисают и перекрывают путь воздуху во время сна. Во-вторых, это лишний вес, особенно в области шеи. Избыточные ткани в этой зоне буквально сужают просвет дыхательных путей. В-третьих, это заложенность носа, хроническая или временная, из-за простуды, аллергии или искривления носовой перегородки, из-за которой человек вынужден дышать через рот, а это само по себе способствует храпу. И, наконец, поза во время сна. Когда человек спит на спине, язык и мягкие ткани горла под действием силы тяжести немного западают назад, еще сильнее сужая проход для воздуха. Есть и еще одна причина, о которой стоит сказать отдельно и достаточно серьезно – алкоголь перед сном. Спиртное дополнительно расслабляет мышцы горла сильнее обычного, поэтому даже у людей, которые обычно не храпят, после бокала вина или рюмки чего-то покрепче, вечером храп может появиться или заметно усилиться. Важно понимать, сам по себе редкий легкий храп – это довольно обычное явление, с которым сталкиваются очень многие люди, особенно с возрастом. Но если храп стал громким, регулярным, если вы замечаете, что просыпаетесь уставшими даже после долгого сна, если близкие говорят, что вы иногда как будто замираете и на несколько секунд перестаете дышать во сне, это уже совсем другая история, и об этом мы обязательно поговорим отдельно, потому что это может быть признаком куда более серьезного состояния, требующего внимания врача. Итак, что же реально помогает справиться с обычным бытовым храпом? Если серьезных поводов для тревоги пока нет, давайте разберем по порядку то, что действительно работает. Первое, с чего стоит начать, это поза во время сна. Мы уже говорили, что сон на спине способствует храпу, потому что язык и мягкие ткани горла западают назад
под действием силы тяжести. Простое решение – приучить себя засыпать на боку. Некоторые люди пришивают к спинке пижамы небольшой мешочек или карман с теннисным мячиком между лопаток, это неудобно лежать на спине, и тело само еще во сне поворачивается на бок. Способ простой, дешевый, и работает он для очень многих. Второе состояние носового дыхания. Если нос заложен, человек невольно переходит на дыхание через рот, а это напрямую усиливает храп. Перед сном полезно промыть нос обычным солевым раствором. Это можно сделать простой аптечной грушей или специальным приспособлением для промывания носа, которое продается в любой аптеке. Такая простая привычка помогает освободить носовые ходы естественным путем, без лекарств. Если заложенность носа – это ваша постоянная проблема, а не просто временное явление при простуде, стоит обсудить с врачом ее возможные причины, будь то аллергия или особенности строения носовой перегородки. Третье – это отказ от алкоголя хотя бы за 3-4 часа до сна. Мы уже говорили, что спиртное расслабляет мышцы горла сильнее обычного, поэтому даже небольшая порция вечером способна заметно усилить храп именно в эту ночь. Если у вас впереди семейный праздник или застолье, а спать вы планируете в одной комнате с близким человеком, эта простая деталь может избавить вас обоих от беспокойной ночи. Четвертое – это упражнения для мышц горла и языка, которые действительно изучались специалистами по нарушениям сна как способ укрепить тонус этих мышц. Одно из самых простых – сильно высуньте язык вперед и удерживайте его в таком положении несколько секунд, повторите это 5-7 раз. Другое упражнение – произносить гласные звуки «а», и подчеркнуто громко и протяжно напрягая мышцы горла по несколько повторений каждый вечер. Эти простые упражнения, если выполнять их регулярно на протяжении нескольких недель, помогают укрепить те самые мышцы, чей сниженный тонус, и приводят к вибрации во время сна. И пятое, о чем стоит сказать отдельно, это лишний вес, особенно в области шеи и подбородка. Даже небольшое снижение веса нередко заметно облегчает храп, потому что уменьшается объем мягких тканей, сужающих дыхательные пути ночью. Это не значит, что нужно резко садиться на строгую диету, но постепенное, разумное снижение веса, если у вас есть избыточные килограммы, часто оказывается одним из самых действенных способов сделать сон тише.